Так, ну-ка, ребята, еще водички надо, водички, водички надо. Он ну напротив дверь же, что же обувь. Напротив Она здесь? да? я понял, не Сегодня, 18 февраля 2016 года, на оперативный пульт оперативно-координационного центра Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области поступило сообщение о возгорании на третьем этаже пятиэтажного общежития по адресу улица Канатная, 104, корпус 5. По прибытию подразделений было установлено, что комната охвачена огнем, создалась угроза жильцам общежитии. Производилась эвакуация, в первую очередь эвакуация жильцов общежития по основным лестничным клеткам, а также по раздвижным. Всего на тушение пожара было подано два огнетушащих ствола в составе зрения в газодымозащитной службы. Пожарно-спасательные подразделения использовали аппараты защиты органов дыхания и зрения. В результате возникновения пожара никто не пострадал. В настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями причина возникновения пожара и убыток устанавливается. Начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации, главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины в Одесской области, полковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович.